и Марселин. Привет, Гумельбол. Да-да. Та-та-там, похороню тебя в земле. Ла-ра-та-та-там, похороню тебя муслом. Твоим лицом я и затру асфальт, я буду. Марселин, это безвкусица. А, не нравится? Или не нравлюсь я? Никакая ты не богиня, а думаешь ты, что такая? И вообще ты несовершенна, хоть все говорят, что такая. Марселин совсем не сахар, в чай меня ты не положишь. Поэтому ты и не друг мне, тебе со мной некомфортно. Твоя проблема, твоя проблема. Еще разок. Как-то я просчиталась. Ха! Не такая ты совершенная. Вот и не суди меня больше. А я не говорила о совершенстве. Ладно, тайм-аут, ребят. Пора перекусить. А? Что это? Бубульгум? Всем привет. Мой сейсмограф начал чудить, и я подумала, что, возможно, вы в беде. Это так? Да, но осторожно с Марселин. Она озверела. Что? Что, Марселин, не успела? О, фух. Спасибо, милая. Это не высший сорт, но до дома хватит. Вперед, ребята, идем. Ты в порядке, Пиби? Вы достали ложку процветания. Да, вот она. Ого! В моей вечной империи никто не будет голодать. Песчаный червь наверх! Нет, снова быть вампиром круто. Смертной было и неплохо, и в то же время как-то ужасно. Теперь я вампир со смертными воспоминаниями и... Не знаю, во мне стало больше сочувствия. Я повзрослела. Бонни, спасибо, что помогла повзрослеть. Теперь мы сможем дружить вечно. Ну давайте, нападайте, тыкважоры! Это же матка вредителей! Марси, прикрой меня! Да, без проблем! Твоя надпись. Мы так и нашли ее. Подруга, почерк у тебя все тот же. А, такой же строгий и вычурный, как... Что? Эй, постой. Я это... Мне нравится твой почерк. Он очень милый. Да, не в этом дело. Я потеряла кепку. Ну, купим тебе другую. Потеряла кепку. Потеряла дом. Потеряла свой народ. Я даже тыковки свои не могу спасти от мерзких вредителей. О, Бонни. Я старалась. Я правда так старалась. Я думала, если закроюсь от всего и сосредоточусь на работе, то все будет в порядке. И к чему это меня привело? Единственное, что у меня получилось, всех оттолкнуть. Я тебя оттолкнула. Прости, Марселин. Я вела себя отвратительно. Да ладно. Ну за что тебе извиняться? Слушай, может, не будем хоронить себя под тонной леденцовых камней? Это значит, что однажды ты уйдешь. Ты же понимаешь, да? Тогда это станет моим последним приключением. Марселин, я очень, очень, очень рада проверить на тебе новую лабораторию. Да ладно, брось эти сантименты. Залезай сюда.
Ты же знаешь, что дорога мне. Я думаю, ты делаешь правильный выбор. Нормальный срок жизни сделает тебя полнее и богаче, чем ты можешь представить. И однажды, когда придет время, я провожу тебя в последний путь. Но знаешь, все это может и не сработать. Как же это щекотно! Этот замок огромный! Он пропах маслом, беконом, сосисками и соком. Я поквитаюсь с принцессой завтрак, ей патиссон вылезет боком. Приветули, Пибби. Я тут веселюсь с ПП-кашечкой, а она еще та проказница. Ха, главное не дай ей выйти из-под контроля. Уже поздно. ППК разошлась на полную катушку, а я лишь масло в огонь подливаю. Тревога, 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 тревога! Ты мне снилась, когда я была в ядовитой коме. Я была старая и дряхлая, а ты такая же милая и розовая. Думаешь, я милая? Ну вот, со счета сбилась. Ничего, я закончила с порханием. Ох, какое странное чувство в животе. Ты боишься короля вампиров? Нет, это вовсе не страх. Я знаю, каков он. Может быть, это любовь? О, что же это? Не могу поверить, что повелась на это. У меня не так уж много свободного времени. Пипс, ты заработалась. Представь пиццу. Только половина должна быть делами. Все остальное личное. Личная пицца. Фу. Постарайся повеселиться. Со Снежным? Не в твоей вечной жизни, подружка. Ух ты! Это не то, чего я ожидала. Ты нажала не ту кнопку? Я никогда не жму не те кнопки. Да, всегда знаешь, куда надавить. Я о том, что ты умеешь вывести из себя. Да, это я поняла. Жила-была одна конфетка. Принцесса Бубльгом? Так вот, эта конфетка была очень милой и очень умной. А ее лучшей подружкой была рок-звезда. Вот так. Они были очень разные, но понимали друг друга. Они жили в городе Гулянка-Сити на огромном торте, где были запрещены часы, и все были спокойны, как кисель. Привет! Салют! О заботах ты позабудь, лучше до обеда щекочи соседа и все. Круто! Я читаю.